Для тех, кто добивается успеха и не останавливается даже на первом месте. Для кого бизнес — это спорт. Встречайте новый BMW 5 серии в официальном дилерском центре BMW Автохаус по адресу Екатеринбург, Сибирский тракт, 26. BMW. С удовольствием за рулем. Народ, всем привет! Продолжаем работать с BMW. Простояла она у меня, в общем, в гараже безвылазно и не трогая ее где-то больше месяца. И вот, наконец-то, так сказать, не то что руки дошли, а появилась возможность работать с ней дальше. Все это время я хотел поменять на ней мотор, то есть поставить совершенно другой, так сказать, сделать некий свап. Может быть, даже поставить М50B25, это который 2,5 литра, 190 кобыл, если не ошибаюсь, ваносный. Ну, что-то, блин, с постановкой на учет меня там зарядили чуть ли не от 15 тысяч, если мотор другой поставить, переоформить машину на учет, а машину мне нужно будет переоформить на себя. Так-то очень, блин, хорошая идея, и я бы хотел, чтобы на этой машине был бы мотор 2.5, все-таки, ну, я чувствую, он едет на этой машине. Поэтому было бы интересно посмотреть на ручки, как он едет. Но, блин, с учетом проблема и цена на них, это просто космос. Там мотор нормальный, более-менее живой, от 40 тысяч начинается. Это еще без навески. Ну и, в общем, искал я простой М50B20 2-литровый на Ваносе. Вариантики есть, конечно, проскакивают. Были такие вариантики и по 15, и по 20 тысяч. Но, опять же, либо там ржавый номер на двигателе, что опять влечет с собой вложение в МРЭО. Это 5-10 тысяч рублей лишняя морока. Либо мотор просто кот в мешке, который где-то там у кого-то в огороде валяется, и типа якобы он когда-то был рабочий, и вот приезжает и забирает. Тоже, знаете, такой вариант не хотелось, а хотелось именно хотя бы с машины, допустим, что кто-то делает свап и меняет свой 2-литровый, может быть, на какой-то более другой, приехать хотя бы послушать. Один вариант, вот практически за 2 месяца или за 1,5 я нашел. Но это была белорусская машина Е36, то есть там другие лапы и кое-что еще, кое-какие различия. В принципе, мотор более-менее, но там не работал Ванос, и машина была на белорусском учете. То есть, что-то, короче, мне сказали, что с белорусских машин номер двигателя мне в ПТС тоже не впишут. И, в общем, что-то как-то опять уперлось. Мало то, что Ванос не рабочий, плюс он там сопли так конкретно. Да и цена 20 тысяч тоже не дешевая. В общем, как-то... Ну, это был запасной вариант, но в итоге не сложилось у меня с этим человеком, с этим мотором. Ну и что-то, короче, вот как-то вот так мне все это тянулось. Бэха все стояла, а сделать мне ее хотелось. И, в общем, опять же, наш дорогой Леха созрел. Нашел какого-то подмастерья, моторщика, моториста, так сказать. И вот второй день они уже ковыряются с машиной. То есть решили восстанавливать этот мотор. По уму и, конечно, для контента реально было бы весело туда впихнуть 2.5 или что-нибудь такое, но, блин, ребята, это дорого и так далее. А машина все-таки у меня 34 не в идеальном состоянии, а, грубо говоря, ее нужно реанимировать, может быть, как-то более-менее чуть-чуть дать лоской красоты. Может, что-нибудь там переварим, подкрасим. В общем, небольших вложений мы туда будем вливать, и все это дело потом нафиг полгодика покататься, посмотреть, что такое BMW, пощупать, потому что реально интересно сравнить с моим 124 и продать. Поэтому вот такой вот бюджетный вариант, будем в гараже реанимировать этот мотор, хотя по сути реанимировать мотор на каком-нибудь СТО или сервисе намного дороже, чем просто свап. Под 50 тысяч вообще, в принципе, стоит переборка мотора, вот, искали знакомые на СТО. Да, это будет очень быстро, там за 2-3 дня его сделают, но это будет в районе 50 рублей. Ну, в общем, здесь с ребятами, опять же, мы в гаражах договорились, чтобы им было интересно. Вскрыли вчера голову, они в голове все в порядке, голова в отличном состоянии. Сегодня они снимают низ, и сейчас мы поедем смотреть. Так что сейчас поменяем шатуны, поддон сейчас доскидываем, поменяем шатуны и... Давление масла как показывает? Он
Да без паники. Выбивай, выбивай. Уже вылез на путь. Давай еще стучок. Еще. Отлично. Что, кривой видно? Ну, бля, да, он весь гнутый, как Ну да, как гриб. Все, ему пизда. очень кривой. Это вообще сразу видно. О, нормальненько зафигачило. Ага. Так что Нормально. поршень тут я тоже прям хорошенький, да? Смотри, Ваня, а гильза нормальная вот так? А мы, помнишь, Мишка, все думали вчера конструктивно. Да, вот так вот. Гидроудар. Да это мы молотком били. Это мы молодцы. Да, это хуйня. Видишь, его как будто зажало. Так же и на этом, наверное, есть, да, какой-то одной стенкой его больше хватануло. Вот. Тут тоже, видишь, вот подклиниваем. Ну так и... Блин, короче, купи, Андрюха, как минимум 2 шатуна, комплект колец. И я бы вот Комплект колец на все 6. Да, на все 6. Но они все Да? вот на этом еще, видишь, вот оно Да, вижу, стоит. вижу. А тут они все залегшие. И как бы ты поставишь новый кольца, блин, хотя бы на 30 тысяч это проработает еще. Да, так ты будешь масло подливать каждую неделю по литру. И больше. Да, потому что 24 горшка, а тут 6 горшков. Да, и- В любом случае будешь подливать по литру. Ну что, ребята, вот такая вот у нас ситуация с двигателем. Не хочу сказать, что плохая, может быть, даже отделались легкой кровью. Всего лишь у нас погнулось 2 шатуна. То есть сам блок цилиндров в нормальном состоянии, вкладыши в нормальном состоянии, поршни в нормальном состоянии, голова в нормальном состоянии. То есть, грубо говоря, после гидроудара мы попали только на шатуны. Завтра поеду покупать запчасти, так как ремонт у нас, естественно, бюджетный. Куплю дешевенькие прокладки под ГБЦ, под клапанную крышку и под масляный поддон. Купим что-нибудь такое дешевенькое, не Виктор Рейс, а что-нибудь подешевле купим. Может, патроновские какие-нибудь. Там примерно нормальная прокладка ГБЦ в районе 2000 рублей будет стоить. Я там какие-то патроновские по 1000 рублей, если не ошибаюсь, видел. В общем, закупим дешевенькие прокладки. И куплю в сборе с Авито 2 шатуна с поршнями. Отвезу все это дело мотористам. У нас есть в Пушкине, кто с Питера, я думаю, знает этих мотористов. В Пушкине напротив аграрки делают. В общем, куплю 2 шатуна с поршнями. Они все это дело... Поршни мы оставляем наши, потому что есть некоторые... Ну, советую все-таки в этот же блок уже приработавшие поршни оставить и переставим поршни, в общем, на те шатуны, их откалибруют, взвесят, проточат, и все остальные поршни, которые 2 у нас точно кривые, я вам на видео показывал, это просто там, вот такое мое первое знакомство с BMW называется, там просто вот такой буквой ЗЮ, в общем, 2 шатуна точно под замену, и все остальные проверят на соосность, все это посмотрим, и уже будем собирать. Ну, естественно, поменяем колечки маслосъемные и основные колечки тоже, их компрессионные, их поменяем. И в принципе масложора у нас уже не будет, потому что на этих поршнях, как вы видели, блин, там кольца маслосъемные вообще практически на всех 6 горшках, там вроде за исключением одного цилиндра, они залегли, то есть масложор был конкретный на этой машине. Компрессионные тоже, ну, так в принципе не скажешь, но ребята говорят, тоже лучше будет. Да и продаются они, насколько я понимаю, комплектом на один поршень все вместе, сразу же 3 колечка. 2 компрессионных и 1 маслосъемное. В общем, масложор мы точно уберем, шатуны поменяем, хон, сама гильза, в принципе, гильза в нормальном состоянии. Ну и я думаю, наш моторчик будет замечательно бегать и еще ох-охо отбегает. Так что самое основное, чего я боялся, это то, что гильзы будут в хреновом состоянии, потому что после вскрытия 2 поршня были заклинившие, в принципе, их, ну, все равно удалось высунуть через верх, чуть молоточком подбивали и высунули. Гильзы в нормальном состоянии, это самое главное, то есть за блок переживал. И, в принципе, все, особо попадалов даже и нету, потому что я думал, что-то будет особо дорогое. На Авито я уже глянул, поршень с шатуном
сборе с колечками, но кольца все равно будем новые покупать, в районе 1000-1500 рублей будут стоить, то есть это 3000 рублей примерно у нас будут на шатуны. Ну а сколько будет у моториста за вот эту развесовку, за калибровку, за так далее, это я не знаю. В общем, после уже того, как отвезу, вам расскажу и так далее. Ну, пока что, в принципе, все идет по плану и укладываемся в бюджет. Примерно, ну, за работу я вам пока говорить не буду, ну а по запчастям я планирую где-то в районе 10 тысяч рублей уложиться. Это примерно там прокладка, ГБЦ 1000 рублей, 500 рублей клапанная крышка, 500 рублей поддона. Плюс у нас 2 шатуна, 2000 рублей это будет стоить. Ну и там масла антифриза и плюс вот у моториста сколько будет. Ну, надеюсь, все уложимся. Так что, ребят, буду держать вас в курсе. BMW будет жить, дадим ей новую жизнь, так сказать. Чуть взбодрим малышку. Но вообще, конечно, смешно. Так, вскрыли мотор. Я с шатуна офигел, так вот думаю, ё-моё, вот какая ты BMW, значит. Ладно, ребят, всем пока, увидимся.